Привет тебе, премудрый великий Берендей! Владыка Зебракудры, отец земли своей! Для счастья народа, богами ты храним! Царствует свобода под скипетром твоим! Да здравствуй, премудрый великий Берендей! Владыка Зебракудры, отец земли своей! Спасибо вам! Приводитель виноватый! Виновник здесь! Смиренно ждет суда! Вина его! Известна вам! Известна! Вине своей перенишься ты! Винюсь! Заставь его жениться на девице обиженной. Заставь молить прощения, онок ее. А если не захочет, тогда карай грозой своей. Мизги, желаешь ли загладить грех Купаву по их женам? У Мизгиря невеста Снегурочка. Его заставить можно, великий царь. Не терпит принуждения свободный брак. Не дай обидчику ругаться. Спроси сперва Купаву, желает ли она сама. Купава! Великий царь. Любви Купава ищет, хочу любить. А как его полюбишь, обижено, разбито сердце им. Лишь ненависть к нему до гроба будет в груди моей. Не надо мне его. Достойно смертной казни вина его. Но в нашем уложении кровавых нет законов. Пусть боги карают его по мере преступления, а мы судом народным изгря на вечное изгнание осуждаем. Изгнание! Ни слова я не молвлю в оправдание, но если б ты, великий царь, увидел Снегурочку. Какой простор, как чисто все, богато. Смотри-ка, мать, лазуревый цветочек, живехонький. Да это царь! Здравствуй, царь. Волна чудес, могучая природа. Жалко, что ландыши так скоро отцвели. Сказал бы ты, что любишь их, так я уж давно к себе пучочек нарвала. Хорошеньких, не всякие место знает. А я в лесу, как дома. Если хочешь, пойдем со мной, я место плачу. Не плачу я, что цветики увяли. Ведь такой цветок сидит перед глазами. А я смотрю, смотрю, да и не верю. Во сне Ильвья цветет передо мной. Ее краса поможет нам, бермята, Ерин гнезд смягчить! Какая жертва уготовлена ему? При встрече солнца отдадим ее влюбленному супругу. Снегурочка, твоя пора настала. Ищи себе по сердцу друга. Где ж искать его? Не знаю. Сердце скажет. Молчит мое сердечко. Великий царь, она любви не знает. Немало было и плачущих, и пляшущих, да толку-то и на волос не вышло. Берендей, кому из вас удастся до рассвета увлечь Снегурочку любовью, тот из рук царя с великим награждением возьмет ее и будет лучшим гостем со царскими столами, на пирах, на праздники Ярилы. Снегурочка, пойдем свивать венки со мной вместе, встречать восход и солнечный рассвет. Смотрите ей в глаза. Она полюбит к рассвету дня меня, ну или другого. Она полюбит непременно, поверьте мне. Ну а кудрявый лель в угоду Богу Солнцу и светлому царю поможет ей. Великий царь, отсрочь мое изгнание. Огонь моей любви воспламенит Снегурочке нетронутое сердце. Клянусь тебе великими богами, Снегурочка моей невестой будет. А коли нет, так пусть меня карает закон царя и страшный гнев богов. Мизгирь и лель, при вашем обещании покон я беспечально встречу Ярилин день. Вечернюю зарею в заповедном лесу моем сберемся мы для